Бродячие шатохи и шатайки, бездомные сектанты и монахи. Резьба сорвется, не уцелеть и гайки. В грязи окажется, кто не имеет страха. Понятие о церкви не померкнет у тех, кто не от семени чужого. Кто по Писанию веру свою сверит, не мучается жаждой и изжогой. На рынке есть разменная монета сектантских суемудрий, своеволей. Спасемся и без церкви, ржут клиенты, чье слово лесть, нет строгости и соли. Достаточно, мол, верить во Христа, сгруппироваться в сон деноминаций. Осколок стеклышка, в реестре же хрусталь. Спроси об истине, и начнут переминаться. Любое сборище, ватага суемудрых, провозглашает церковью свой клан. И скачут, маскируя, сыплют пудру, перевыполняя по крещению план. Ревут на стадионах оголтело, в домах культуры, во дворцах дрезлерищ. Пшеница хилая, оплевелы поспели, набили скороспело в наши щели. Попы, архиереи, патриарх, возились с храмами, иконами, мощами. В экуменизме сгинут, превратятся в прах. Не проповедовали, в монастырях молчали. Не захотели строго по Писанию спасать себя и слушателей многих. Считали всех то свиньями, то псами, чтобы не метать им проповедь под ноги. А эти псы зверели и дичали, в монахов превращались и в сектантов. Корабль Русь святая не отчалил, у пирса остов, ржавые останки. 7 июля 2004 года.